Давай зашумим клаву. Чтобы клавиатура стала тише, изначально я использовал маленькие силиконовые колечки, которые надеваются на кейкап изнутри. Это снизило уровень шума примерно на 10%, недостаточно. После чего я наткнулся на видео с тихими линейными свечами от бренда Autemo, называется «Тихий персик». Пришив пакетики, у некоторых были согнуты контакты, это не страшно. Брал на Али за 800 рублей 30 штук. Пульвер для того, чтобы достать свечи, был безвозвратно утрачен, поэтому использую подручные средства. Результатом я очень доволен, сравнение в конце. Теперь хочу заказать тактильные свечи «Тихий лимон» от этого же продавца, ссылка в закрепленном комментарии.